Легенды Крыма. Кетерлез. Кольская легенда. Кетерлез омыл лицо водой, посмотрел в ручей. Сколько лет прошло, опять молодой. Как земля. Каждый год старый засыпает, молодой просыпается. Посмотрел вокруг, синим стало небо, зеленым лес. В ручье каждый камешек виден. Кажется, не опоздал, подумал Кетерлез и стал подниматься в гору. У горы паслась отара. Блеяли молодые барашки, к себе звали Кетерлеза. Отчего в этот день коней и волов не трогают, не запрягают, а нас на шашлык берут? Остановились, спрашивая овцы. Подогнал их чабан. Нечего даром стоять. По тропинке ползла змея. Кетерлез верно близко, подумал пастух. Когда Кетерлез молодым был, с коня змею копьем убил. С тех пор, когда он идет, всегда змея от него убегает. Поднял чабан камень, чтобы убить змею, крикнул ему Кетерлез. Лучше ложь себе убей, чем змею на дороге. Не коснулось слова сердца чабана, и убил он змею. Хорошо вышло, Кетерлез будет очень доволен. Вздохнул Кетерлез, посмотрел вниз. Внизу, по садам, под деревьями, сидели люди, готовили на шашлык молодого барашка. Ай, вкусный будет, когда придет Кетерлез. Есть чем угостить. Может быть, прежде ходил, теперь больше не ходит, сказал один. Засмеялся другой. Наш Хабибулла крепко его ожидает. Думает, покажет ему ночью Кетерлез золото, богатым будет. Сидел Хабибулла на утесе, молчал. Отчего молчишь, Хабибулла? Старым стал прежде, всегда хорошую песню пел. И запел Хабибулла. Ждем тебя, Кетерлез, ждем, прилети, Кетерлез, к нам сегодня. Принесись на светлых струях, заиграй музыка сердца. Чал, чал, чал. Прислушался Кетерлез, подумал. Вот золото ищет человек, а золото каждое слово его. Протянул руки к солнцу, брызнули на землю лучи, сверкнул золотом месяц на минарете. Пел Хабибулла. Золотой день пришел к бедняку, Кетерлез не обидит людей. Чал, чал, чал. Пел и вдруг затих. Не любит его Хэкетидже, хоть говорит иногда, что любит. Нужен ей другой, нужен молодой, богатый нужен. Богатый, значит, умный, говорит она. Был первый муж богат, хочу второй еще богаче был. Все сделаю тогда, все будет в руках. Смотрит Хабибулла вперед, не видит, что близко, что далеко видит, где другие не видят. Ищет глазами Кетерлеза среди гор и леса. Верит, что придет он. Обещает поставить ему на старом камне свечу из воска Балмулу. Понял Кетерлез, чего хочет Хабибулла, покачал головой. Те, что пьют и едят по садам, счастливее этого. Пили и ели люди по садам, забыли о Хабибулле и Кетерлезе. Не заметили, как пришла ночь. Зажег Хабибулла на старом камне свечу, ждет Кетерлеза. Долго ждет. Поднялась золотая луна. Услышал шорох в кустах, заметил, как шевельнулись ветки, как осветил их дальний огонь. «Ты хотел меня?» — сказал голос. «Вот я пришел. Знаю, зачем звал. Молодым был, только песню любил. Старым стал, женщина хочешь. Для нее все золото ищешь». «Для нее», — сказал сам себе Хабибулла. «Слышишь, Хабибулла, как шумит ручей? Молодой ручей. Как колышется трава, свежая трава. Только старый ты не услышишь завтра. Слышишь, как твое сердце бьется, хочет поспеть за другим молодым. Не успеет только. Имел в себе золото ты, было легким оно. Из земли захотел, а поднимешь?» Не слушал дальше Хабибулла. Бросился в кусты, откуда был свет. Не опоздать бы. Бежал к свету по лесу, рвал окарангач одежду, изранил себя. Теперь близко слышал сам голос Кетерлеза. В двух шагах всего.
И увидел Хабибула, как под одним, другим и третьим кустом загорелись в огне груды золота. Подбежал к ним, брал руками горящие куски, спешил спрятать у себя на груди, плакал от радости и страха, звал прекрасную Катлиже. Тяжело было нести, подкашивались ноги, не помнил, как добрался до деревни. Не было даже сил постучать к Катлиже. Упала у порога. Кетерелле сдал много золота, все твое, принес тебе, моя чудная. Шли тихо слова, не доходили до Катлиже. Спала крепко она, обняв руками другого. Не нужен ей больше Хабибула, и умер Хабибула. Хабибула льдю. Может быть, лучше, что умер, не взяв в руки прекрасного. Если бы взял, может быть, оно перестало бы быть таким. Кто знает. Уходил Кетерлес из тех мест, думал. Ушел с земли Хабибула, певец. Ничего, придет на его место другой. Пройдет одно лето, придет другое. Оттого никогда не умрет Кетерлес.